сегодня собрались по гнусному поводу. Гнусный потому, что нас, украинцев, хотят обмануть, хотят использовать. Европа в очередной раз показала свое отношение к нам, к украинцам. Отношение как к стране третьего мира, к территории, а не к партнеру, на которой хотят только сбывать свой товар и брать сырье. Именно поэтому мы сегодня принесли маленький подарок. Вот, собственно, наше слово, вот вам они вот вам они круглят. Поэтому надеюсь наши деревья им пригодятся. Все. Слава Украине! Да, слава! Скажи ему, что вот этот, вот этот хер сделан, короче, из санитарного леса, из санитарного куска дерева. Короче. Мы не срубили и не погубили ни одно дерево. Так ему и передай. Звернів нашу трикоскупатість І власне наші активісти залишили невеликий подарунок, наголошував, що він з санітарного лісу він за камерами. Він з санітарного лісу, жодне про цьому дерево не постраждало. Ну, легально. Mm -hmm. такое. На відміну літик, які планується, щоб портувалися надалі в ЄС, і нам заподілила шкода наші. Будемо прочитати ваші письмо. І, <говори> ми будемо обрати внимание прошу зору, увагу на наші виробництва. Дякую.